А, Здравствуйте, Светлана. Здравствуйте. Скажите, вы ведь совсем недавно узнали о капсулах ЛФ-8. Да. А, как вот вы о них узнали? Расскажите. О капсулах я узнала от своей одноклассницы Жанны Геннадьевны, которая меня экспромтом привела на Мероприятие. мероприятие, да. И, честно говоря, я пришла с кашлем. Нас посадили в первый ряд. Я начала кашлять. Мне Жанна говорит: ты что, говорит, села в первый ряд и кашляешь? Я говорю: а я что сделаю? Она говорит: на, говорит, ЛФ-8. Не ЛФ, но она мне дала капсулу, хотя я к ней относилась так, это непонятно, что мне дали. Ну ладно, разжуй, говорит, я разжевала. На эмоциях послушала все, что нам сказал Андрей Артурович. И только дома, когда прокрутила все, я вспомнила, что я кашляла. Через 1,5 часа у меня кашель прекратился. И на утро мне по рекомендации Жанны я еще выпила одну капсулу, после которой я в течение рабочего дня, на следующее утро я пошла на работу, забыла, что я вообще болела. Это правда. Хотя и этому я не придала значения. Думаю, а может это совпадение? Ладно. В итоге я начала принимать капсулы. Сколько вот, уже 5 дней принимаю капсулы. Раньше документы я оформляла обязательно, фотографировала, расширяла кадр для того, чтобы мне правильно заполнить документы. В понедельник я отправляла товарооборот, и я абсолютно по щелчку поняла, что я спокойно вижу все, что мне необходимо видеть. И отправить товарооборот, переходя с одной, с одного файла на другой. Вообще, спасибо большое, Жанне. И я сделала вывод, у меня девчонки уже спрашивают, что у тебя там, какие результаты. Я говорю, да, у меня ногтевые пластины были повреждены после гель-лака. И говорит, нам отправь свои эти фотографии. Ногти, отправь свои, говорит, фотографии. Отправила. Они говорят, ну все, говорит, через месяц мы к тебе присоединяемся. Все, спасибо большое. Так что присоединяйтесь к нам. Буду все теперь, уже экспериментировать не придется, теперь уже знаем, точно знаю, уверена в этих капсулах и необходимости в их приеме. И своим родственникам, своим детям будете их предлагать? Ну так теперь уже надо. В этом есть необходимость. То есть вы убедились, да? Конечно. Что это шикарный продукт у нас. Очень хороший. Спасибо.